радиосының Олканча милли музыкаль премиясы. Площадь загрязнения составила 80 квадратных метров. Эти фотографии были сделаны в августе. Нефтепродукты, словно озеро, заполнили пустырь в Кировском районе Казани. Как позже установят экологи, это отходы 4-го класса опасности, где десятки лет не будет расти трава. Сейчас это место больше напоминает котлован. Видно, что здесь работала крупная техника. Землю перекопали, нефтепродукты неизвестные вывезли. Но следы преступления еще остались лежать на земле. Место, где обнаружили пятно – склады по улице Горьковское шоссе 28. Здесь и стоянка для большегрузов, магазин автозапчасти, шиномонтажки. Постоянно заезжают и выезжают машины. Слить сюда нефтепродукты в таком количестве, говорят в прокуратуре, дело рук не частного лица, а скорее всего предприятия. Местные работники мастерских о происшествии говорят неохотно. Не слышал. От вас я сейчас впервые слышу. Большегрузы заезжать туда выгружаться только. А так больше нет никого. Природоохранная прокуратура совместно с Минэкологией провели специальную проверку. Итоги ужаснули. Почва загрязнена на глубине 1 метра. Токсичность за пределами нормы. Превышение по нефтепродуктам в 19 раз. Установлена также острая токсичность загрязненной почвы. Размер вреда, причиненного земельным ресурсам как объекту охраны окружающей среды, составил в денежном выражении 780 тысяч рублей. По факту загрязнения почвы Следственный комитет уже возбудил уголовное дело. По факту загрязнения земельного участка по Горьковскому шоссе города Казани возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил обращения экологически опасных веществ и отходов». Виновному, помимо возмещения ущерба, грозит штраф до 200 тысяч рублей, либо реальный срок до 2 лет лишения свободы. На восстановление почвы же, говорят экологи, уйдет не 1 год. Анна Городнова, Александр Вольнов, ТНВ, Казань.